Тим часом Білорусь готується до війни. Про це заявив саме проголошений президент Олександр Лукашенко. Причому він запевнив, що воювати, нібито його країна, не хоче. За його словами, в Україні проводиться підготовка військових підрозділів, постачається озброєння та техніка для підвищення оборонної готовності. Диктатор процитував древньоримського історика Корнелія Непоту виразом: Хочеш миру, готуйся до війни. Андрій Курейчик, член Координаційної ради Білоруської опозиції, науковий співробітник Єльського університету. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, доброї вам ночі. Доброї ночі. Вітаю. Отже, що стоїть за цією заявою Лукашенка? Так він хоче нагадати про себе заходу. Чи в чергове вислужитися перед Путіним? Я думаю, що тут його давня стратегія показувати нікою активність. при этом а, продавать ее и на восток, и на запад. То есть, а, в общем, последние, мне кажется, 20 лет Лукашенко продает в основном разговоры, угрозы и а, некие свои мечты. А, понятно, что он в войну вступать не хочет. А белорусская армия не способна к реальным боевым действиям и никогда не была способной. Главное, что у нее нет никакой мотивации. Но для того, чтобы получать финансирование от Путина, надо все время изображать какую-то активность, что-то строить, там, брать на баланс этих вагнеровцев, перемещать туда-сюда войска, которые, в принципе, при этом абсолютно не боеспособны. И то же самое это демонстрация Западу, что если вы ведете такие же драконовские санкции против Беларуси, то, что нам делать, нас тогда скорее всего затянут в эту войну. И вот этот баланс Лукашенко, как всегда, пытается продать за большие деньги. А как сейчас, в целом, справы у белорусской экономики, на вашу думку, как вплинут санкции, запроваджения ну, за? Белорусская экономика уже не совсем белорусская, фактически экономика взята под контроль российскими и бизнесменами и российским государством. Я не рассматриваю уже начиная, наверное, с года 21-2022 белорусскую экономику как отдельный какой-то самостоятельный сектор. Конечно, Путин заинтересован выжать из белорусской экономики максимум по двум направлениям. Во-первых, обходить через белорусские предприятия санкции, что вот сейчас и заметили, слава богу, западные партнеры и начинают по чуть-чуть отсекать э, эти пути э, поставок. А второе, чтобы э, белорусский оборонный комплекс работал на российскую армию. Вот, собственно, два основных направления. А так белорусская экономика потеряла свою независимость, как, в общем, и белорусская страна. Давайте смотреть правде в глаза. Пан Андрей, а что в Беларуси вырабатывают для потреб российской армии? Ну, основное это оптика и радиоэлектроника у нас э, еще советские. Это, это ничего современного там нет в этом, да, это советские модели, э, это оптика и для бронетехники и для э, там других каких-то задач э, и для авиации, а также наши заводы типа Интеграл э, делают э, разного рода бортовую электронику. Это все устарело на два-три поколения. Ну и российская техника тоже, давайте посмотрим на нее, это все старье советское. И вот как бы поэтому белорусский комплекс, белорусский вот этот военно-промышленный комплекс и может каким-то образом там поставлять России. Как показывает история, диктаторы часто, когда чувствуют загрозу своей власти, начинают играть на эмоции граждан, звертаючись до каких-то там Націоналістичних ідей або розпалюючи якісь міжетнічні конфлікти, починаючи війни, зокрема з іншими державами. Тому хочу вас запитати, як зараз політичні справи у Лукашенка? І, можливо, він відчуває якусь невпевненість постійно повторюючи, що ми готуємось до якоїсь війни? Він відчуває, дійсно, і він дуже хоче, щоб Запад його почав уговорювати. Олександр да успокойтесь. Вот. У нас и так буйных в палате много, да, нам бы с этими разобраться. Понятно. Но я не рассматриваю Лукашенко как самостоятельную фигуру. Его риторика это по большому счету повторение риторики с российских ТВ-каналов а просто другими словами и с другими цитатами. Но, в общем, если вы включите российскую пропаганду и включите Лукашенко, вы не увидите там никаких отличий. Он не самостоятельный политик. Он, собственно, занимается тем, что пугает Запад, пользуясь тем, что у Беларуси границы, прямые границы с тремя государствами НАТО, с Польшей, Литвой и Латвией. И именно вот запугиванием их он, в общем, и занимается. Пан Андрей, а насколько вот зараз за час повномасштабного вторжения Российской Федерации в Украину зрис вплив России на внутренние войска, на спецслужбы, на армию Беларуси? Это, это страшно, потому что на самом деле белорусская армия больше не управляется из Минска, да, фактически основные стратегические решения, ну, например, размещение. Ядерного оружия или размещение баз, размещение российских войск, РЛС, какой-то тренировки российских войск, все принимается в Москве. Лукашенко впервые участвовал даже в Совете Безопасности Российской Федерации, хотя он вообще не гражданин России и по законам Российской Федерации не имеет права участвовать в такого рода совещаниях. Тобто это просто от ну вас його як генерал-губернатора пока? Ну, така є ситуація. Якщо за вашими оцінками, білоруська економіка, це по суті російська економіка, білоруська політика це російська політика, і білоруська армія це російська армія. То як цю ситуацію можна виправити, щоб Білорусь знову стала Білорусю, перестала бути губернією, як ви сказали, Російської Федерації? Нет, дело в том, что белорусский народ это не заказывал, этого не просил. И очевидно, что поддержки в обществе этого нет. И, как мне кажется, что самым главным моментом для белорусов, вот они находятся в состоянии такого низкого старта, это момент ослабления хватки России. То есть в тот момент, когда Россия просто не сможет на два фронта распределиться, белорусы, я думаю, за несколько там не знаю, дней, недель они снесут э, Лукашенко, потому что э, в общем, его спасло в 2020 году только прямое абсолютное вмешательство России и прямая российская поддержка и деньгами, и людьми. Да? И э, страшное насилие. Это раз. Во-вторых, э, Лукашенко очень боится э, украинских дронов. То есть все, что он пытается продать белорусам, это стабильность стабильность, что у нас вот, вот, в России взрывы, да, Украина бьется, а у нас вот такая как бы тишь да гладь, болото, и мы вообще не отсвечиваем. Но все прекрасно понимают, что главные нефтеперерабатывающие заводы Беларуси, они находятся в просто невероятной близости от украинской границы. И что если Лукашенко рыпнется, то и Мозырский, и Нафтан, и остальные заводы которые, собственно, и кормят его режим, а это единственное, что его кормит по-настоящему, да, нефтегазовый сектор, это, это все будет уничтожено в считанные дни. И вот это делает его, как мне, как мне кажется, значительно более таким гибким в определении своей политики. Пане Андрію, а почему на вашу думку Путину так и не удалось втянуть Лукашенко в виска Беларуси у вину против Украины? Я думаю, Лукашенко честно ему сказал, что нас просто разобьют, мы проиграем. Это первое. А второе, как мне кажется, Лукашенко прекрасно понял, что Путин подставит белорусскую эту несчастную армию. Ее там разобьют, размотают за несколько дней, и Лукашенко будет гол, как сокол. Ему вообще некого будет защитить его. Да? он надеется, что хоть какие-то люди в каких-то силовых структурах еще готовы ну, как-то присягать ему, да, быть преданными. Но если Путин их просто отдаст на заклание, убьет, все, придется фактически официально принимать какую-то должность в каком-нибудь российском регионе. Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру цієї ночі. Андрій Курейчик, член координаційної ради білоруської опозиції, науковий співробітник Єльського університету, був з нами на зв'язку.